Представьте, что вы возвращаетесь домой, и вас встречает уютный свет теплого огня. Электрический камин Dimplex Optimist Albany от Grand Камин добавит волшебство в ваш интерьер. Этот стильный камин не требует дымохода, просто установите его и наслаждайтесь. Его уникальная технология создает реалистичное пламя с помощью пара и звукового эффекта, имитирующего настоящий огонь. Легкость установки и эксплуатации делает его идеальным для семей с детьми, а также для творческих профессионалов, которые ценят красоту в деталях. Регулируемый термостат заботится о вашем комфорте, а стильный дизайн с эффектом мерцания отлично впишется в любой интерьер. Создайте атмосферу уюта и тепла в вашем доме с помощью Optimist Albany. Не упустите шанс преобразить пространство, узнайте больше и приобретите свой камин сегодня.